Европейский сеть по защите правозаключенных собирает 25 организаций из 19 стран Совета Европы. Это довольно горизонтальная организация. Идея очень простая, чтобы те правозащитники, которые занимаются правозаключенными, могли общаться, работать вместе и помогать друг другу. Для нас, конечно, самая важная тема – это пытка потому что вообще без, без борьбы против пыток, которые было бы эффективно, нет, нет прав заключенных в тюрьме. Это, это, просто миф. Мы в этом направлении работаем в нескольких стран. Да? Это здесь речь идет о чашбе и тоже адвокации. Да? Адвокации и awareness raising перед несколькими органов Совета Европы, ООНовские и так далее. Второй тем, который очень важен для всех заключенных, конечно, это качество ухода да, и независимая медицина в тюрьме. И потом есть несколько тем, которые, конечно, важнее у нас в Совет директоров Аня Авдиенко из ХПГ да, и Олег Цвильи из э, забил. В начале уже э, утро двадцать. Э, 4 февраля мы сразу поняли, что нам, наша задача, во-первых, это найти средств, чтобы помогать наши партнеры и члены в Украине. Будет очень сложно продолжать работу, смотря требования донора и так далее, и что нужно очень быстро найти средств, чтобы они продолжали, продолжали работать и платить платить зарплаты и так далее да? так что э, уже э, сам в самом начале уже 24 утра э, мы э, начинали разговор с, с Евросоюзом мы все это объяснили и через несколько дней они нам дали добро чтобы э, мы подавали на такой проект. Да. У нас проект э, включает в себя э, несколько компонентов. Компонент э, мониторинг э, включает в себя собрание интервью заключенных, которые в том числе э, сидели под оккупацией и которые могут э, объяснить, как э, все э, произошло там. Э, э, как работает система под оккупацией. Уже в марте мы э, начинали работать над ситуацией э, тюремных систем э, во время войны. Что было э, очень э, сильно важно в этом момент, это пояснить ситуацию в, в, в пенитенциарной системе, в том числе, во-первых, э, те э, учреждения, которые были уже под оккупацией, и во-вторых, э, понимать, где был большой опасности на линии фронта, где были самые тяжелые военные действия, чтобы... Чтобы, чтобы требовать от правительства, что меры эвакуации были приняты очень быстро. Да. Сейчас проект включает мониторинг в тюремной системе, это значит визиты. И в рамках этого визита бывает, что мы встречаем и наши партнеры встречают заключенных, которые сидели под оккупацией. Вот. Есть еще другие, которые были под оккупацией в Харьковской области, и которые после срока освободили и смогли дать вот и и возвращали в, в украину мы собираем информацию мы делаем нас на, на сколько насколько точнее картина точная картина от ситуация тюремной системы под оккупацией и э, э, с двумя э, целями во-первых э, предоставить э, международный орган э, ясно ну, очень точная информация, как все, какие нарушения там, какие преступления бывают там. Во-первых, и во-вторых, чтобы начинать тяжбы, чтобы защищать интересы заключенных. Мы очень рано, довольно рано сдокументировали процесс завербования заключенных в РФ, да, в том числе в вот это ЧВК «Вагнера». Наш первый шаг был, чтобы подавать при нескольких органов Оновский, чтобы они начинали работать в этом направлении. Мы подавали заявку несколько органов оновский и реагировал один из них у которого мандат по умники. и они открыли уже типа процесс организовали несколько собраний и сейчас на основа нашего работы и работы партнеры и, и, и те, которые работают на поле, собирает опубликовать отчет и предоставить его перед Генеральной Ассамблеей ООН, ООН в конце года. Мы попробуем найти заключенных, которые были завербованы на войну под давлением и чтобы доказывать нарушение, это будет кейс и для Комитета по правам человека ООН, и, может быть, для МКС, если все условия в кейсе являются. Если вот, МКС может найти и доказывать, что прокуратура, при МКС может доказывать, что какой-то человек, например, глава ФСИН России организовал все это и так далее, это, конечно, может дать как результат процесс, и, и чтобы этот человек был под обвинение, обвинительный акт, и чтобы был тяжба, конечно. Мы тоже, конечно, попробовали, ну, подавали жалобу перед генпрокуратурой, чтобы они это занимались, зарегистрировали жалоба и возбуждали уголовное дело и про пытки и про убийство, потому что были несколько кейс такое такое в Херсонской области в том числе и про депортации, да. Еще один момент. Мы сейчас а, а, работаем на направлении возвращения заключенных, которые были в депортации в России, которые а, столкнулись с проблем что у них нет паспорта, чтобы пересекать границы. Это тоже у нас а, а, кейс перед ЕСПЧ, который касается, например, ситуации заключенных, которые были, застряли в границе с Грузией. Вот, для нас очень важно, чтобы эти жертвы э, были э, приняли как, как жертвы, да, и что государство э, реагировало, как он должен быть с, с обычной жертвой военных преступлений. С ЧВК все очень ясно в России. Да? Э, э, все информация вообще почти открыта. Факт, что э, Путин сам говорил, что э, и дал э, объем деньги, которые передали государство, передал э, Вагнер. Во первых и во вторых э, признал, что он дает помилование для тех, которые завербовали в этих ЧВК, доказывает, насколько этот систем является часть государства. Это вообще самые аспекты, которые государство... Только, а, только государство мог, может предоставить. Юх, вот мы уже знакомы э, много лет, и э, вот я толком не знаю, чем занимается э, твоя организация, которую ты представляешь. Пять лет мы работаем вместе, вместе. ты не знаешь? Ваша подожди, Подожди, извиняюсь. Подожди, подожди. Ты дурня что ли? Ты мастер задавать вопросы. Да, подожди, извини, пожалуйста. <Слышко>